привет! В этом видео я покажу, как избавиться от скрипа в рессорах, то есть вашей передней вилки на велосипеде. Бывает такое, что когда вы едете и поворачиваете руль, у вас скрипит сам руль. Но это не так. Это скрипит ваша втулка, то есть ваша вилка передняя. Сейчас я вам это покажу. Вот так она выглядит. Но сейчас я покажу, как от нее избавиться, от скрипа избавиться. Сейчас на видео, может, это и не слышно, что скрипит. Но вот когда я поворачиваю руль, скрипит сама вот эта вот вилка. А все думают, что это скрипит сам руль. Так что поехали, и я вам покажу, как избавиться от этого скрипа. Почищаем вот эти все каналы. Вот это вот. Освобождаем, так сказать, их от грязи. Горячую воду и чуть-чуть наливаем в эту щельку. Ну а дальше просто прокачиваете. Прокачали, надо убрать тряпкой все разводы. Как убрали все разводы, берем обычную смазку какую-нибудь, фокусируйся, и намазываем. Втулку прокачиваем. Получилось у меня с этой втулкой. Самую процедуру делаем и с этой, и со второй же втулкой. Сделали две втулки, прокатитесь и, скажем так, ну, в общем, прокатитесь, дайте ей, чтобы она поработала. После того, как вы залили сюда масло или свою смазку, прокатитесь, дайте поработать втулки. А теперь вы открываете эту крышку верхнюю и наливаете туда обычного масла, то есть автомобильного, и неважно ее покупать, можно просто отработанного масла. Открыли эту крышку, вы наливаете отработки масла двигателя, то есть вот так вот. То есть наливаете туда совсем чуть-чуть. Вы делаете и со второй. После того, как вы меняли масло вот в этих трубочках и сменили смазку, можете ехать и кататься. Сначала она будет скрипеть, но потом, когда привыкнет, уже перестанет. Ну и на этом все. Всем спасибо, всем пока. Ever since you went away, all I see is rain.